Посмотри на меня. Че? Болгарка не нужна уже? Нет, это что-то. Работает. А? Величество его. Немного укоризненно. А я однажды пришла на работу, пишу.
На стул ставь. Сава, лезь на камень. Ну, вот еще сейчас погрызть. Смотри. Я убрал. Сава, что ты делаешь? Кран только не крути. Давить тебя будем. Савчик, иди сюда. Тут можно сделать такой уголочек, такой из цемента. А? Ну вот, и начали класть немножко трубу. Почему такие толстые стены? Потому что мы сейчас немножко ее поворачиваем налево, чтобы она у нас вышла ровно между балок. Ну, здесь такой небольшой поворот. Туда. Мешок там, чтобы туда не падал. Вот за один день сегодняшний сделали 5 рядов. Ниточки натянуты. Это углы. Углы поднимаются по ниточке, чтобы ровно было. Повернули трубу. Ну вот так чуть-чуть здесь поворачивает. Все, вышли на финишную прямую. Сейчас только 6 кирпичей и ряд. И все. Туда в крышу. Здесь такой уголочек. Полочка такая. Кружку с кофе ставить. Вот труба получается. Чуть-чуть осталось. Кирпич вообще говенный. Ужас. Такие вот мостки сделали. В день получается 12 рядов сделать. Вот с 11 утра и до 8. Чего? Кладочка. Ёшкин кот! А, стой, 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 стой! Прыгай! Тоненький слой. Такие фиксики, что ли? Тоненький слой. Ой. Делаем. Фиксики. Берем кирпич. Ну ты вообще! Смотрим, какой стороной его О, фиксик! ложить. Валера фиксиков. Так. Вот так ложить, то есть вот эту сторону Валера фиксик. намазать. Мажем
Ну, чтобы... Воду выкачиваете, когда вы под крышей работать, дождик идет, или под крышей работать. Блять, не эту сторону можно. Вот так вот. Дошли до верха. Проходим перекрытие межэтажное и изолируем деревянные балки от трубы. Таким образом на балке налепили такую изоляцию и сверху фольгу. И здесь также фольга, изоляция. Но помимо этой изоляции мы делаем трубу так, чтобы швы напрямую не выходили в балку. То есть вот пример у нас. Вот труба, шов идет и упирается в кирпич. Вот так вот. Это шов из трубы. И здесь шов хоп упирается в кирпич. У нас уже заготовлено здесь 3 ряда. Раз, два, 3 напилено. Их только сейчас сюда сложить. И все. И у нас финишная прямая. Да, прямая. Туши свет, давай работай. А потом ниточку. Сделаем. Что там? Что, выходим на проектный размер. Вот так вот. На данном этапе закладываем задвижку. Это уже остается здесь 3 метра до крыши. Ну не 3, 2 метра до крыши. Это будет основная задвижка. Выпиливаем кирпичи все под нее. Ее сажаем на такую вату. А вторым рядом кирпичей прикрываем. Тоже такие вот выпиленные. Она вот так вот. Оп, так. Заходит и держится вот на ватке. Она никуда не шевелится. Ее на глину класть нельзя, потому что она выкрашится. Разность температур. Вот, все. Всем привет. Вот какой мы соорудили леса, чтобы забираться туда под крышу. Хотел сказать. Да, вот, ух. Вон задвижка как выглядит. Вот такая конструкция получается. Вот. Раз крест, 2 крест. Такие перемычки. И сейчас надо подвинуть туда где-то примерно на середину. Здесь набьются такие вот лаги везде. Сюда будет укладываться кирпич. Сюда так немножко по краям. Там здесь немножко, здесь немножко. В общем, вот. Страшно пипец. Вот мы установили вот эти подмости, леса, подмости. Вот здесь вот еще сейчас пропилим дырку и будем остатки доски подавать через эту дырку. Здесь вот так вот доски так накрутим, как лесенку. И с этой стороны как лесенку накрутим. И по всей этой конструкции распределим там кирпичи. Нам выше крыши надо поднять на полметра. Потому что у нас как раз здесь вот возле конька пойдет труба. И там на 50 сантиметров поднял выше конька и нормально будет.
Так что нам кирпичей 70 здесь наверху надо распространить. И все. И вперед. Вот мы под крышей. Труба. Вот печка. Вот мы ободрали этот утеплитель. Ну, он так легко обдирается. Года 4 назад наносили нам. Вот здесь все под утеплителем, все сухо. Здесь все сухо. Этот геоткань вся сухая. Все хорошо. Вот это, она вообще легко отдирается. Давай награй. Панель. Руками. Давай. Я сниму фанеру. Давай. Так убирай она на это. Вот положили 7 рядов этого силикатного кирпича. Ну, уже сверху там лист уже положили. Закрыли. А это вот за сегодня. Сереж, у нас работа. Делают трубу на крыше. Серега каскадер. Сава, тебе на ночь надо? Едете. Котенок. Страшно. Веревка, слава богу, есть. Сава, чтобы не положить. Похоже, труба, да. Мы смотреть не можем даже. Да. Я туда поднялась, думаю, ёпта, как мы кирпичи таскали туда. Просто поднялась. Ну, кирпичи-то поэтому. Кирпичи, да. Поэтому. По лестнице. Ну так по лестнице, а я просто по лестнице прошла. Да. Это вовнутрь? Вы думаете, что ему не страшно? Ему Да так не же страшно. Страшно, да. Тем более уже летел. А ты что не так высоко-то? Не так высоко. Тут-то писец, тут вообще, конечно. Пиздец. Все, хватит. Там слышно же. Начинается первая растопка камина. Вот камин. А мы, ну так, бумажку уже пожгли, чтобы посмотреть там вообще есть ли. Так, это у меня горячее сейчас только что варили. Приток воздуха с улицы. Такая ручка, ну не знаю. То, что временно, то самое постоянное. Сейчас, короче, закладываем дрова. Батя поджигает. Ветрюга на улице очень сильная, да, прям слышно, как в трубе воет. Что, закрыть? Нет. Дыма здесь не идет, смотрите. Всё нормально. Наклейку надо было снять. А это надо открыть? А если здесь воздух открыт, то и не надо открывать. Будет только, слышишь? Все горит, короче, все нормально. Камин реагирует на все.
закрываешь эту задвижку с улицы, воздух, приток, он сразу так тухло горит, а чуть по температуру побольше, он сразу этот самый бежит. Воздух вот идет вот с боков, вот отсюда идет воздух, с боков, между этим ядром камина, это вот отдельно шамотное ядро камина, и между дверцей. Отсюда поток воздуха идет и наверх. За счет этого потока воздуха стекло будет постоянно чистое. То есть копоть от него все время отводится наверх. Двойной зуб работает. В общем, все нормально. Пахнет дымом? Да ничем не пахнет. Ну все, видишь, все нормально. Ничего не пахнет, камин топится. Камин топится. Сейчас подальше отойдет камин. Ну вот так вот выглядит. Бумага не горит, бумага уж не горючая. Дергается этот видео, дергается, потому что свет и этот мерцание герц эти. Короче, мерцает это. Вот. Дым тянет куда. Все, сейчас. С этой стороны сниму. Дунь на нее. Вот видите, как дым затягивает? Это сейчас вообще все закрыто. Все окна закрыты у нас. Все эти закрыты. Вообще все закрыто. Это вот как работает вот этот приток с улицы, вот эти вот щели. Вот расстояние примерно. Сколько примерно расстояние? Не, ну ты уже далеко это. Сколько это расстояние примерно? Абать? До стекла Ну, до камина. 40 сантиметров. Вот. На расстоянии 40 сантиметров затягивает дым. В городе нашем. Первая затопка прошла удачно, короче. Сделали гибочный станок из деревяшек и петли, чтобы ровненько угол гнуть. Вот здесь намечаем пол, в который нам надо прогнуть, совмещаем метки, вот так все делаем. И давай подними ее. Ну ничего себе, не страшно. И гнем вот так вот. Раз. И готово. Так вот, раз. И достукиваем кияночкой немножко, чтобы угол 90 был. И будет. Вот, угол 90 получается. Просто доски. Никакие там ничего не вытаскиваем. Вот, да. Это боковые обводы трубы. Ну, сейчас здесь надо еще их наметить, разметить. Право, лево. Вот это. Вот раз. И такие детали получились. Две боковые детали. Ну и такие более сложные в изготовлении.
Как построить сельский дом. Кстати, по нему очень много информации про печки написано. Много что оттуда подчеркнули. Книга. Книга. Восемьдесят шестого года. Вот так вот.